Я снимаю нахуй! Здорово, новый день, новая серия. И я иду снова к Митсубисику. Ой, красавчик какой. Едем на гараже. Блин, посадочка здесь вообще прикольная. Надо ноги так поднимать высоко, чтобы не поцарапать порожки. О, залез. С кайфом. Ау! И, ребята, сразу напоминаю, так как это новая серия, не забывайте подписываться на инстаграм Мазай Дейли, тем более скоро будет крутой розыгрыш для вас и будет много призов. Уже подъезжаю к гаражам, и, как вы понимаете, все, сегодня я отдаю трехтысячника, вот эту вот роскошную Гран-туризмо тачку, классную, ну реально, хотя она и черная, и не сильно приметная, но на нее запаливают просто все на нее смотрят жестко. Вот, сегодня отдаю Владику, выгуляли на сходочку, так сказать, людям показали, пересаживаемся в гольфика. Жарко же рядом с капотом, просто пипец, очень горячо под капотом. Он здоровый, просто пипец. Когда мы ездили в логово Пассатов, взяли мы Аморик от Б3. И все, один день или два, и он потек. Печалька. Теперь снова с палкой. Так, а чем мне сегодня заняться? Наверное, я сделаю а-ля риггеровский сплиттер на гольфика. Вот у меня кусочек дебонда. По размеру он как раз подходит. Кстати, эта часть внутренняя от сплиттера на лансера. И она получается внутренняя часть. То есть здесь сейчас был сплиттер шире на морде лансера. А морда гольфика уже, чем внутренняя часть бампера лансера. Сплиттера. В принципе, я это уже и делаю. Ну, вот как-то так оно выходит. Сбоку мне вообще дико нравится, потому что оно как раз добавляет уровня с бампером. И, в принципе, кто напишет, что колхозинг... Идите на... Вот прилагаю сейчас фотку похожего сплиттера, только риггеровского. Так вот, как раз по форме получилось примерно то же самое. Так, и, кстати, вчера на ЖДМ сходке ребята мне задонатили руль. Вот такой вот. Volkswagen. Ну, вообще руль фирмы Виктор. Сейчас покажу сзади. О. Но он, видите, красный и под перешив. Но пока что, как минимум, я хочу сделать его не красным. А дальше будет видно, что мы с ним будем делать. Благо, покраска до этого была на высочайшем уровне, поэтому вот так вот ножичком поддевается это все и облазит. Класс. Это меня радует. Оп. Оп. Тема. Короче, снял я обшивку, ободрал красное с большего. Вот такой вот он под обшивкой. Ну, в принципе, все это можно спасти. Здесь единственное кусочка не хватает. Тут тоже вот так вот было. Но я думаю, это все абсолютно не страшно. Короче, может быть, перешьем этот руль. А может быть и нет. Так, а тут у нас у Антошки на Галанте есть жучки. И мы будем жучков ловить паучками. Поэтому рисуем тут паутинку. Ждем появления пауков. Я как бы не сторонник этих паутинок, но Антоша говорит, почему бы и нет. Потому что ящерицы на машине уже есть. Например, вот здесь вот светоотражающие, кстати, квадратные. Короче, будет так. Вот. Тут была только что картинка, какую Антоша хотел паутину, то есть точно такую же я и нарисовал. Ну, жучки теперь не так видны. Значит, Антоша будет доволен. Прикольно. Вот приехал гольфик в работу. Помните этот гольфик? Вот этот вот. Скоро будет как новый. Немного подержим. Ребята, на этом, в принципе, на гаражах было все. Я тут немного пропылесосил себе полы. Явно надо будет делать еще химчистку в этой машине, так что, ну, наверное, это после перешива салона. Хотя, может быть, чисто
если я правильно понимаю, мне не сюда поворачивать, а дальше. И где-то здесь у нас будет детейлинг. Так, похоже на правду. Все, короче, обсудил все с ребятами, посмотрел стенки. Ребята вату не катают, поэтому прямо буквально на днях мы будем приступать к новым рисункам. И там, кстати, рисунки реально будут очень крутые. На Октябрьской снова Яндекс. Блин, девочка сдавала задом, походу. Ну, Яндекс неисправим. На парковке, да. Блядь, братан, я просто руку пожму. Спасибо. Тому У меня человеку, грязная рука. тому человеку, который это сделал, блядь. Я не знаю, я сам в гараже. Спасибо. Блядь, Тише, это аккуратно. очень сильно мощно. Блядь. Блядь, ну это я не знаю, это я не знаю. Блядь, я варю, блядь. Я просто, извини, ты понял, у меня руки не жопы, извини. Ты можешь мне пиво купить? Не, да я, блин, нищий сам. Колеса, ты дорогие покупал, да? Кого? Колеса. Сколько стоит колеса? Делал это хуйню, я знаю, что ты делал. Ну это, блядь, машина, блядь. 88-й год. Да ну. Это? Да. На самом деле ты делал? Бля. Ладно, пойду в магазин, спасибо. Купишь пиво? Не куплю. Здорово, новый день, и сегодня начну его с поездки к Валерке в гараж, посмотрим, что там у него интересного. Заодно хочу почитать гольфика, мне почему-то кажется, что он на холостых стал чуть более шумно работать. Может быть, это просто кажется после поездки на 3000-ке на бензиновом. Ну, как бы лишний раз диагностика не помешает. Ну что, начинаем. В принципе, по форсункам все окей. О, тут вообще почти по нулям. Огонь. Расход на холостых 0,6 литров в час, так что все окей. Нефиг переживать. Но это не точно. Просто мне кажется, как будто какой-то есть цоканье, но по крайней мере по форсам все нормально. Ну а я от Валерки в Дениски уехал и еду сейчас на Долгиновский тракт. Надо кое-что скинуть в подвальчик, да и плюс посмотрим, что там по гольфу. Жух. Короче, вот здесь вот было что-то от воздушного фильтра. Но все размолотилось, поломалось. Но я, как видел, у многих вот этого всего и нету. Все вот так вот и ездят. Какая штука? Какая штука? Ого. Шпаклевка. Вот так вот кто-то лепил. Ха. Не пожалели кусочек. Крыло, посмотри, в каком состоянии ржавое. Да, просто целиком ржавое. Но ничего, у нас уже есть нормальное крыло. Тут все очень печально. Там то, что даже не за что цепляться толком, чтобы тянуть. Будет цепляться за крюк. Потому что цель машину сделать более-менее ровной и ездибельной. Расставаться с ней не хотят. Да. Да, в принципе, все будет окей. Чуть позже. Радик. Наш GoPro. Где? Вот. Ого. В неожиданном месте самом. Прикол, да? Ну да. Весь целенький, все хорошо, а взял и лопнул здесь. Прикольно, блин. Да, интересно, что крыло все вот такое, а тут все нормально. С большего. Ого. Решетка поломалась, очень жаль. Кстати, решетка Hella оригинальная. Прикольно. Драгоценные металлы. Радик наш бэушный не течет, это уже хорошо.
Так, ну и в принципе на гараже на Долгиновском все. Гольфик заехал на стапель, будет тянуться за буксировочный крюк, потому что там особо не за что больше его тянуть. А я выезжаю сейчас на мойку, ловлюсь там с одним человеком, и мы снимаем для вас обзор на одну крутую олдскульную тачку в отличнейшем состоянии. Короче, это будет отдельная серия, скорее всего. Да, стопудово будет отдельная серия, потому что наши не обзорчики мы, как правило, снимаем отдельно. И вероятнее всего, что вы уже этот обзор видели. Потому что я хочу его, наверное, выпустить раньше, чем серию влога. Ну а я что? Обзорчик вам подснял, буду сегодня монтировать. И приехал на моечку АВ Car Wash, как обычно, мыться. Короче, тачульку-то я намыл. И вот последние 1,5 дня езжу и чувствую вот цоканье. Вот какое-то цоканье, но вот лишнее. Были предположения, что дидрик приехал к Валерию, он сразу же подтвердил, что гидрокомпенсатор пробит, скорее всего, даже насквозь. Но, кстати, когда мы ставили этот мотор, гидрики мы оставили те, распред там был хороший. А вот гидрики мы решили пока не менять. Ну, потому что их поменять, в принципе, недолго. Вот в итоге пришло время. А вот так вот сейчас работает мотор. Оно сразу через фильтр вот слышно, как ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, короче, ничего страшного, починим. Вот так вот сейчас работает машина. Но ничего страшного. Это значит, что все равно мы можем сесть за руль, запустить двигатель, ехать спокойно домой. И знаете что? Так, любая поломка к тюнячке. То есть у нас стояли гидрики еще те, которые были на этом моторе, когда мы его купили. Значит, что сейчас, поменяв гидрики на новые, тачка еще лучше поедет. Кайф. Да, потому что гидрики влияют на мощность машины. Вот сейчас я прям почувствовал, как у меня мощность просела. Ну, все к тюнячкам, все будет лучше и быстрее. Никому не удастся нас наклонить. Никому. Ну и Валерка, в принципе, тоже обнадежил, сказал, ничего страшного, просто временная поломка. Пришло время, вот и все. Так что, наверное, даже завтра утром я уже, ну не утром, а днем займусь этим вопросом и завтра уже поменяю их. А я уже в Сиате. Сразу непривычно, что сцепа так легко выжимается. Долго стоял, долго заводится, все нормально. Вот тут все тихенько работает, все, можно спокойно до завтра оставить гольфика, пока поездить сегодня еще на Сиате. Завтра снова сажусь с гольфа, затариваюсь гидриками и меняем. Так, ну и в принципе ничего я не снимал, куда я ездил на Ибице, а завтра мы займемся ремонтом гольфа, скорее всего, если будет на это время, потому что тут еще в планах разрисовывать детейлинг, надеюсь, ребята смогут подвинуть разрисовку на чуть попозже. Ну а так, в принципе, ребят, по ходу серия заканчивается, вы знаете, что делать. С гольфиком мы справимся, лайков побольше ставьте, комментариев подлиннее пишите и до скорых встреч. Пока!